Всем привет, с вами канал Все обо всем. В сегодняшнем видео я хотел бы вам показать звуковые эффекты в YouTube. Все, что нам нужно, это перейти в менеджер видео, во вкладку инструменты для авторов. И вот они, все звуковые эффекты. Это обычные треки, самые популярные. Перейдем во вкладку звуковые эффекты. И категорию. Я выберу категорию ужасы. Попробуем прослушать что-нибудь. Вот этот эффект, скачать его можно с помощью кнопочки «Загрузить». Это не вызовет никакого труда. Ну вот и все, что хотел вам показать. Подписывайтесь на мой канал и до скорых встреч.